Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов, и в ближайшие 2 часа мы будем говорить о 104-м дне широкомасштабного вторжения России в Украину. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, ставьте лайки, делитесь нашей трансляцией, чтобы помочь продвижению нашего канала, и чтобы как можно большее число людей смогли увидеть наш эфир, потому что мы будем говорить сегодня о важных событиях, и одна из них — это мародерство России на юге Украины, на юге, на тех территориях юга, которые Россия сумела временно оккупировать. Одна из тем этой недели, этого дня — это зерно, украинское зерно, которое заблокировано в украинских портах, которое подготовлено на экспорт, но не может быть вывезено из-за того, что есть угроза нападения российского флота, из-за того, что акватории заминированы. Способы вывоза этого зерна сейчас ищут, наверное, во всем мире. Об этом говорят и в ООН, об этом говорит и президент Украины. Оккупанты советуют нам вывозить зерно через оккупированные территории или даже через Беларусь. В Турции предлагают свою поддержку и помощь в этом вопросе. Так вот, министр сельского и лесного хозяйства Турции Вахид Киричиши заявил, что есть договоренность с Украиной даже о снижении цены на зерно на 25%, но Украина столкнулась с такой дилеммой по вопросу безопасности экспорта продукции, заявил он, и хочет, чтобы Турция выступила арбитром в этом процессе. А якобы и Россия, и Украина им доверяют, подчеркнул Киричиши. Он напомнил, что на этой неделе в Турции пройдут 2 важные встречи, посвященные как раз созданию зернового коридора из Украины. В Стамбул приедут представители ООН, Украины и России. Как ранее стало известно, Россия и Турция не пригласили представителя Украины на встречу в Анкаре, которая пройдет 8 числа, и на которой они собираются рассматривать вопрос разблокирования экспорта зерна из Украины. Вот пока этот вопрос решается, Украина ищет пути, как продать экспортное зерно, а Россия продолжает грабить оккупированные территории и вывозить с юга Украины все, что можно вывести. Это зерно, и сельхозпродукция, и промышленные товары. И вот о том, как мародерит Россия на оккупированных территориях, мы будем говорить с Екатериной Ирейской, журналисткой, расследователем проекта «Сия Крайм», Центра «Миротворец» и заведующей кафедрой управления социальными коммуникациями Харьковского национального экономического университета имени Семена Кузнеца. Здравствуйте, Екатерина. Добрый день. Я знаю, вы провели расследование, изучали, как происходят так называемые поставки зерна из крымских портов. Вот расскажите, как Россия, в каких масштабах и какими способами ворует наши товары? Дуже великі обсяги. Насправді ми зафіксували. Наш проєкт існує з 2016 року. У нас приблизно 500 розслідувальських статей на сайті інформаційного порталу «Миротворець». І ми просто виконували свою звичну роботу, ми фіксували всі незаконні судозаходження, які здійснюються в закриті порти Криму. І помітили, що з початком цього нового етапу війни збільшилась кількість зерна, яке вивозиться зокрема з порту Севастополь. Наприклад, в січні вони вивезли приблизно 40 тисяч тонн, а в березні, в квітні більше 100 тисяч тонн в кожному місяці. Тому просто дивно, що йдуть військові дії. Міст, який незаконно вони побудували в Керченській протоці, він завантажений військовими різними перевезеннями. І звідки така кількість зерна? Ми робимо такий висновок, що це саме з окупованих територій.
В Севастополе, это, я так понимаю, используют терминалы Авлита. Так. Расскажите поподробнее, как происходит этот процесс? Откуда везут, где идет перевалка? Ну, на жаль, територія окупована, і встановити це точно поки що нікому не вдається. Наскільки мені відомо, здійснюється кримінальне провадження українськими правоохоронними органами, і вони намагаються зафіксувати точно. Але відомо, що є звернення фермерів щодо викрадення або там змушення їх продавати зерно за зниженими цінами. І також є багато розслідувань, в яких зафіксовані такі каравани фур, в яких щось перевозять в бік Криму. І робимо висновок, що це, скоріше за все, зерно. Але тут є інший аспект. Порти закриті, вони все, що там перевалюється, робиться незаконно, воно не оформлюється в державних органах України, тому це фактично контрабанда. Ми вважаємо, що будь-який вантаж, якого походження він не був, що вивозиться з окупованого Криму, є контрабандою. Известно ли, на каких судах вывозят, каким компаниям они принадлежат? Так, все відомо абсолютно. Це судна під російським прапором і кілька суден під сирійським прапором державної сирійської компанії, яка з 2015 року знаходиться під санкціями США. А в російські судна належать, є така об'єднана суднобудівна корпорація, величезний такий холдинг-монстр в судноплавній галузі, який об'єднує там приблизно 30 дочок в нього, в яких теж є там свої дочки, і це велика мережа компаній. І от саме Авліта належить зараз до цієї мережі, і також власники суден теж належать до ОСК. ОСК? ОСК – об'єднана суднобудівна корпорація. Це з 14-го, здається, року під санкціями США, нещодавно їх посилили. Я правильно понимаю, что по большому счету эта компания не имеет права выходить в открытое море, раз она под санкциями? Ее суда могут быть арестованы в любом порту, где соблюдаются законы. Тут є проблема в тому, що саме там мережа компаній і саме власник цих 3 суден, які зараз інтенсивно вивозять з Криму зерно, він не під санкціями. Під санкціями лише головна компанія і там її дочки. І ми, до речі, звернулися до МЗС, і МЗС зараз здійснює певну процедуру, щоб також їх долучити до санкційного списку. А известно название? Вы сказали 3, это на 3 суднах перевозят. Что это за судна? Це 3 російські судна, які купили нещодавно, десь в кінці минулого року, матрос Пазинич, матрос Кошка і Михайло Ненашев. А у кого они их купили? Просто на ринку, так важко сказати. Вони, причому це найбільше судна, які ходили в Криму за весь час окупації. Поки ми принаймні спостерігаємо це, за один раз 27 тисяч тонн, 27-28 перевозить. І тому кожен рейс 3 цих суден – це більше 80 тисяч тонн. Це дуже багато. То есть, если, вот вы сказали 100 тысяч тонн в месяц, это с момента полномасштабного вторжения, это ежемесячно по 100 тысяч тонн? Навіть більше. Ну, это на рынке считается большими объемами? Или, да?
вот в сравнении с чем? Вот, ну, если вот мы должны, у нас, допустим, на наших портах сейчас заблокировано 20 с лишним миллионов тонн. А тут речь идет о 100 тисячах, ну, в місяць. Ну, це багато. Це багато. Зараз органи державної влади кажуть про 500 000 викрадених на окупованій території. Причому ми думаємо, що це, ну, якби мінімум, те, що встановлено, багато ж не встановлено, тому що територія окупована і нема можливості здійснювати якісь слідчі дії і збирати докази, тому думаємо, що це мінімум. І ну, це дуже великий обсяг зерна. Вам удалось проследить маршрут, куда дальше из крымских портов выходит это зерно? Так, були зафіксовані вони в Сирії, по-перше. Це журналісти CNN за допомогою супутникових знімків зафіксували їх в Сирії, тому що в Сирію вони теж приходять з вимкненим АІС, і їх так не видно на порталах судноплавства, але супутникові знімки допомогли. І частково це зерно вивозиться в Туреччину. А какие порты в Турции используются для этого? Ми фіксували Іскандерун, Німрут, Самсун. Ну, от, принаймні, ці 3 порти активно. А известно ли что-то о реакции на то, что незаконно из закрытых крымских портов выходят судна и обслуживаются, я так понимаю, в турецких? Ну, наскільки я розумію, була заява МЗС, була заява нашого посла щодо одного з суден, просто ну, він вказував саме на це судно, яке йшло, сирійське судно, яке йшло в Іскандерун, і незважаючи на ці заяви, його прийняли в Туреччині. А ваш проект занимается расследованием только вывоза зерна или речь идет вообще о мародерстве России на наших территориях? Наш проєкт займається саме кримськими портами. Тому, звісно, ну, наприклад, зараз з Туреччини доставили в Севастополь гіпс. І це всі от роки, поки ми досліджуємо ці незаконні судозаходження, всі ці роки перевозиться гіпс з Туреччини в Севастополь. Ми це фіксуємо також. А какие компании задействованы в этом? Російські компанії, ну і, звісно, турецька компанія, яка виробила цей гіпс, вона також в цьому задіяна. Хоч договір в них укладений таким чином, що турецька компанія передає в порту турецькому цей вантаж, і начебто більше не причетна до цього. Але ми неодноразово публікували, і відомо, що вантаж цей йде в Севастополь, але все продовжується. Известно ли вам что-то о вывозе сельхозпродукции из Херсонской области? Какие пути, куда эту продукцию вывозят, где реализовывают и кто этим занимается? Ну, нам відомо, ну, ми це не досліджували фахово, але бачили такі публікації і з Криму, по-перше, тому що кримчани пишуть, що ой, як дешево там привезли огірки чи полуницю, да, то, звісно, десь її ще дешевше взяли. Також відомо, що ну, в Криму кажуть там на ринках, наприклад, що це херсонська клубніка, там і так далі. Тобто це, ну, відомо от таким чином. Ну і теж була інформація від шокованих просто вбитих херсонців, яких забирали цю городину дуже дешево. Над чим зараз працюєте? Ми продовжуємо, тому що продовжуються всі ці судозаходження. Зараз інтенсивно з Севастополя вивозиться теж зерно. Ми це фіксуємо.
Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Спасибо вам большое. Екатерина Яресько, журналистка расследовательского проекта «Сиа Крайм», Центра «Миротворец» и заведующая кафедрой управления социальными коммуникациями Харьковского национального экономического университета имени Семена Кузнеца была с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. Я напоминаю, что вы всегда можете подписаться на наш YouTube-канал, поставить лайк и поделиться нашей трансляцией со своими знакомыми, для того, чтобы мы могли, наш эфир могло увидеть как можно большее число людей, чтобы YouTube мог давать тоже наши рекомендации, чтобы люди слышали и знали правду о том, что творит Россия на оккупированных территориях. А мы продолжаем наш эфир, и, как я уже говорил, одна из основных тем это голод, возможный голод, о котором говорит Организация Объединенных Наций. И это связано с тем, что из-за широкомасштабного вторжения России в Украину поставки зерна из Украины заблокированы. А я сейчас подключаю к нашему разговору нашего следующего гостя. Это Татьяна Печенчик, глава правления Центра прав человека «ЗМИНа». Добрый день, Татьяна. Здравствуйте. Вы провели вместе с Крымской правозащитной группой исследование, так называемый «Язык вражды в онлайн-медиа», которые освещали события в Крыму. И, если я не ошибаюсь, это было 11 всевозможных изданий. И это в основном, скажем так, оккупационные, пропагандистские российские издания. И среди них был еще и «Крым Реалии». Вот каким выводом вы пришли? Можете рассказать подробнее о вашем исследовании? Действительно, это исследование готовилось нашими партнерами с Крымской правозащитной группой, с которыми мы давно сотрудничаем. И, собственно говоря, это уже было не первое подобное исследование. Первое мы сделали в 2018 году. Мы выпустили доклад, который касался информационного пространства Крыма в 2014-2017 годах. И тогда мы анализировали, как местные СМИ, которые там действовали на территории Крыма, российские пропагандистские каналы, которые там вещали, а также сайты местных оккупационных органов власти, и мы исследовали язык вражды. Сейчас фактически коллеги повторили это исследование, они промониторили 11 сайтов. Чем был обусловлен такой выбор? Это были те СМИ, которые имели ежемесячную аудиторию более 1 миллиона человек. Собственно говоря, туда попал и сайт «Крым Реалии», но остальные 10 это были такие пропагандистские сайты, помойки, которые не придерживались журналистских стандартов. И вот в этих 10 СМИ, я не говорю про «Крым Реалии», но в этих 10 остальных было зафиксировано интересно, очень много... Да, мы сейчас об этом поговорим. Просто почему именно туда еще и «Крым Реалии» попали? Потому что у них аудитория больше 1 миллиона человек в месяц. То есть исследователи изучали те издания, которые имеют большую аудиторию, которые читают люди в Крыму. Угу. Так, и хорошо. И теперь о результатах давайте. Результаты таковы, что в 10 из 11 изданий, то есть это все, кроме «Крым Реалии», было зафиксировано фактически потоки языка вражды, которая разжигалась и которая фактически это исследование, оно базировалось на результатах прошлого года, и которое показало, что фактически Россия готовилась к вторжению на территорию Украины, к полномасштабной атаке. Очень много примеров языка вражды, дегуманизации украинцев, то есть фактически население оккупированного полуострова, а также Российской Федерации готовили к тому, что украинцы — это такая второсортная нация, что это нацисты, бандеровцы. И, собственно говоря, мы видим результаты такой подготовки уже сейчас непосредственно при этих полномасштабных действиях и атаке российских вооруженных сил на территории Украины. А за какой период это исследование? Это исследование, оно касалось
прошлого года, и фактически коллеги из Крымской правозащитной группы его собирались презентовать в начале этого года, но эти планы сорвала война, и сейчас мы рады, что оно наконец вышло и появилось. В это исследование, я так понимаю, уже вошли публикации и вот в период после 24 февраля? Нет, это исследование касалось подготовки к этой войне и материалов прошлого года. А можете привести примеры этого языка, то есть как использовались, как разжигалась ненависть, как манипулировали информацией эти, скажем так, издания? Да, очень много примеров. Например, разжигание вражды именно к украинцам. И также есть вражда против крымских татар, против мусульман, против женщин, против тех, кто привержен к либеральному курсу Украины. Ну, например, такая лексика, как майдауны и там другая, когда смешивание слов националисты и нацисты, когда фактически тех граждан, которые имеют националистические взгляды, обзывали нацистами, навешивание ярлыков и так далее. А что писали про крымских татар? Ну, фактически тоже разжигалась вражда против крымских татар. Я думаю, что вы можете более подробно про это исследование поговорить с коллегами с Крымской правозащитной группы. Это их авторство, они готовили это исследование, а наша организация работала с ними вместе над исследованием за 2014-2017 года. А вы сказали еще против женщин, то есть это еще какие-то женоненавистнические издания, что ли? Что имеется в виду? Против женщин, против ЛГБТ-сообщества, то есть это такие социальные группы, против которых фактически высокий уровень дискриминации на территории Российской Федерации и на территории Крыма также. И, например, если посмотреть в России на уровень домашнего насилия, то можно сказать, что это закрепляется в сознании граждан через такие вот практики и транслируется допустимость унижения, оскорбления женщин, которая переходит в физическое насилие. А какой вывод можно сделать из этого анализа? Это не профессионализм журналистов, это какая-то самодеятельность, или это целенаправленная работа, которая была организована, не знаю, где-то в коридорах Кремля? Я думаю, что это целенаправленная, скоординированная работа по подготовке массового сознания на территории оккупированного Крыма, ненавидеть украинцев. И мы знаем, что часть крымчан, украинских граждан из Крыма, они фактически принимают участие в этой войне на стороне вооруженных сил Российской Федерации. И, соответственно, для того, чтобы подготовить людей к такой войне, чтобы они подписывали контракты, нужно было их сначала научить ненавидеть своих соотечественников, украинцев, своих сограждан. Это работа просто исследовательская, вот изучили, да, у кого сколько там публикаций, процент, или это для аналитики и будут какие-то последующие еще действия, решения, связанные с, не знаю, с минимизацией последствий, какими-то выводами? Мы сейчас работаем с Крымской правозащитной группой и 25 другими организациями в коалиции «Украина 5 утра». Это коалиция, которая документирует военные преступления, совершенные в ходе российской вооруженной агрессии на территории Украины. И в этой коалиции есть группы, которые, в частности юристы, которые работают, например, над тем, чтобы собрать доказательства по признакам преступления геноцида на территории Украины. И также есть рабочая группа, которая собирает доказательства и будет работать над привлечением российских пропагандистов, которые были причастны к разжиганию агрессивной войны России против Украины. И мы видим, что в Российской Федерации
большинство населения поддерживают действия Владимира Путина и поддерживают эту войну. И также на территории Крымского полуострова тоже была развернута очень массивная пропаганда с портретами Путина, с призывами в поддержку войны, и преследуются любые антивоенные протесты. То есть мы показали, что это было не таким вот, скажем, кампания, которая активизировалась непосредственно с началом боевых действий, а то, что население, массовое сознание готовили к такому вторжению достаточно длительное время через пропаганду войны, через дегуманизацию украинцев и через навязывание того, что Украина — это недогосударство, что через высмеивание украинцев, через очень много психолингвистических приемов в поддержку той войны, которая развязалась сейчас. И мы надеемся, что эти доказательства, они не только будут использоваться для целей исследовательских, информационных, адвокаций, но их будут использовать также юристы в тех различных процессах, в которых сейчас рассматривается украинское дело, а также в возможных новых трибуналах, в частности, в трибунале по преступлению агрессии, который продвигает украинский МИД и украинские правозащитные организации, потому что сейчас преступление агрессии и развязывание агрессивной войны Российской Федерации против Украины не подпадает под ни один из существующих международных судебных механизмов. И мы надеемся, что такой трибунал будет создан, и фактически материалы такого исследования, они показывают, что не только такие решения принимались Российской Федерацией, но также пропаганда готовила население, массовое сознание населения России оккупированных территорий к такому вторжению и к поддержке действий российской армии. Что сегодня может сделать наше общество, не знаю, правозащитники, наши СМИ для противодействия такой пропаганды? Или это уже не имеет смысла? Не хотелось бы, чтобы это была контрпропаганда, чтобы мы делали то же самое, что делают они. Это было бы, наверное, неправильное решение в данной ситуации. Я думаю, что здесь решение находится в плоскости нескольких факторов. Конечно же, это, с одной стороны, действия украинской армии по деоккупации этих территорий и по тому, чтобы независимые источники информации были доступны населению оккупированных территорий и новооккупированных, и тех, которые были до 24 февраля, такие как части Донбасса и Крым. То есть очень важно, чтобы люди имели доступ к другой альтернативной информации. А во-вторых, поскольку это вот зомбирование массового сознания, оно происходило много лет, я думаю, что также много лет понадобится и для процессов раззомбирования людей. Конечно же, часть из них небольшая, но часть из них никогда не изменят своих взглядов. Но для другой части, я думаю, что будет очень важно и для нас, как для государства, изучить опыт, например, Германии и того, что происходило с немцами после Второй мировой войны, и как они работали с понятиями исторической правды, коллективной вины, того, что произошло в ходе Второй мировой войны. И эти все процессы очень длительные и очень болезненные у нас еще впереди. Да, но в Германии это длилось не одно десятилетие. Где-то мне встречалось исследование, что еще после 1945 года, после окончания Второй мировой войны, большее число немцев до сих пор считало, там, после, даже там, через 5 лет после, там, через 10 лет, все равно считало, что да, были какие-то, может быть, издержки режима, но все равно Гитлер был эффективный менеджер. То есть он там, не знаю, строил дороги. Были положительные отношения к власти. И оно менялось, и этот процент поддерживающих менялся с каждым годом, сокращался, да, и исчез там, ну, если, не помню сейчас точно, чтобы не соврать, но в 70-х, 80-х годах. Но было одно условие. Германия была побеждена, и, собственно, все преступники были осуждены. Вот,
рассчитывать, что это произойдет с Россией, наверное, сложно. Вот как быть в этой ситуации? Сложно, и даже если Российская Федерация будет побеждена в военном смысле и путинский режим перестанет существовать, я думаю, что и если этой правды и независимые источники информации будут доступны россиянам в большем количестве, я думаю, что все равно будет оставаться некоторый процент населения, который все равно будет считать, что Путин был для России историческим лидером, что он был эффективным менеджером, так же, как вы говорили про Гитлера. И, в принципе, я считаю, что одна из причин, почему сейчас эта вооруженная агрессия происходит по отношению к Украине, так же равно, как и почему состоялась оккупация Крыма и вторжение на Донбасс в 2014 году, это отсутствие трибунала над преступлениями сталинского режима, отсутствие осуждения в коллективном сознании россиян того, что происходило во времена Советского Союза. Это извращенное интерпретирование истории и вот поддерживание этого очага империалистических чувств, ностальгии за Советским Союзом и желание возродить это, которое привело к совершенно катастрофическим результатам сейчас, уже через 3 десятилетия после того, как Советский Союз распался. Ну, вот единственный аспект, может быть, с которым бы я поспорил, по поводу альтернативных источников. Но ведь, по большому счету, несмотря на всю пропаганду, на закрытие каких-то непровластных СМИ, у человека при работающем интернете всегда есть источник альтернативной информации. Всегда можно узнать, скажем так, вторую точку зрения, почитать, что пишут другие СМИ, не только провластные, пропагандистские. Но при этом такое массовое явление с отсутствием какого-то критического мышления. Вот дело ли в том, вот я хочу просто понять, это дело в том, что нет действительно доступа, хотя, ну, как кажется, как он есть, или это какая-то особенность России, что людям не хочется искать, а вот какая-то вот, не знаю, особенность страны жить в каком-то придуманном мире, придуманном пропагандой? Я думаю, здесь несколько причин. Во-первых, да, действительно, уровень цензуры и блокирования СМИ в России достаточно высокий. Нужно прилагать дополнительных усилий, устанавливать какие-то VPN, а много из VPN, особенно бесплатных, тоже заблокированы. То есть, в принципе, для того, чтобы получить какую-то альтернативную информацию, надо, скажем, предпринимать какие-то дополнительные действия. И люди идут по пути наименьшего сопротивления, ну, собственно говоря, используют и читают ту информацию, которую им предоставляет телевизор и российские пропагандистские СМИ. Но, с другой стороны, есть еще более глубокая причина в том, что они не хотят знать эту информацию. Я думаю, что у нас, у многих семей в Украине есть знакомые или родственники в России, и очень часто я слышу от них такую историю, что они пытаются рассказать про зверство российской армии в Мариуполе, в Буче, во многих городах. Очень часто это очевидцы, это люди из этих городов, которые говорят, что их российские родственники и знакомые не хотят их слушать, говорят, что это неправда, что им по телевизору рассказали другое. И тут, конечно же, странно, потому что есть люди в Украине, которые непосредственно могут рассказать, как все обстоит на самом деле. Но они не хотят этого слушать, а не хотят они этого слушать, потому что для них намного более удобно принять и жить в этой теплой ванне, в этой картине мира, которую создала российская пропаганда. Потому что услышать другую информацию и принять те зверства, которые здесь чинит российская армия, значит для себя признать, что они поддерживали очень тяжкие преступления по отношению к народу, которые они считают братским, и они просто не хотят признавать вот это зло, которое выросло внутри их, внутри каждого человека. Спасибо вам большое за то, что подключились к нашему эфиру. Татьяна Печенчик, глава правления
Центра прав человека ЗМИНа была с нами на связи, а мы продолжаем наш эфир. И сейчас к нам присоединился Александр Коваленко. Должен присоединиться Александр Коваленко, военный и политический обозреватель. И с ним мы обговорим поставки оружия Украине и обещанные американцами ракетные системы залпового огня и обещанные британцами эти же системы. Поговорим о их количестве, о том, как это повлияет на ход войны, о том, достаточно ли этого вооружения. Поговорим, конечно же, и о Германии, которая нам с каждым днем обещает все более новое и более мощное оружие, но еще ничего не дала. Кроме легкого вооружения и защиты типа касок, вот Александр Коваленко нам подскажет про то, что нам предоставляет Германия. Александр уже с нами на связи. Здравствуйте, Александр. Добрый вечер. Хочу такой общий вопрос вам сразу задать. Вот недавно Андрей Пиантковский, политолог и публицист, в интервью журналисту Роману Цымбалюку назвал дату начала массовых поставок американского оружия в Украину. То есть он говорил, что вот Ленд-лиз заработает, и будет это 30 июня. Вот хочется узнать ваше мнение по этому поводу. Когда ждать, что объем вооружений начнет работать в массовом масштабе, скажем так, поставки эти начнут приходить? Что ж, если мы вспомним, например, ленд-лиз периода Второй мировой войны, то он тоже поддержка Советского Союза, Великобритании и Соединенными Штатами произошла не сразу. Налаживались логистические маршруты, скажем так, логистические артерии, в том числе и морским путем. В частности, мы знаем о арктических конвоях, которые осуществлялись для поддержки Советского Союза союзниками. Но относительно же нынешней ситуации следует отметить другие, скажем так, препятствия, которые есть на пути. Это бюрократия. В первую очередь бюрократия. К сожалению, даже ленд-лиз, он подразумевает определенного рода бюрократию. Дело в том, что фактически с 2014 года я освещал те или иные вопросы, которые посвящены военно-промышленному комплексу стран НАТО, в частности Соединенных Штатов, которым могли бы помочь Украине в ее борьбе с гибридной агрессией Российской Федерации. И в большинстве случаев, когда я освещал те или иные позиции по тем или иным вооружениям, которые необходимы Украине буквально прямо здесь и сейчас, возникала проблематика именно бюрократии. Причем колоссальная, которая могла бы затянуться на года. Буквально вот только в 2020-2021 году, вот на рубеже именно этого периода, произошел какой-то перелом, когда заговорили, например, о вероятных поставках американской авиации для нужд воздушных сил, вооруженных сил Украины. Или иных каких-либо поставках, опять-таки. Мы прекрасно знаем, что даже противотанковые ракетные комплексы «Джевелин» нам поставляли не в 2014 и даже не в 2015 году, когда они были нам особо нужны. Фактически, опять-таки, в режиме прямо здесь и сейчас. Если мы говорим о ленд-лизе именно формата 2022 года, то я скажу так, если он заработает на хотя бы 50% именно в конце июня, то это будет просто прекрасно. Ну ведь это немножечко странно выглядит, когда нам поставляют маленькими партиями оружия, допустим, те же гаубицы, но без комплекса защиты. Или там поставят вот сейчас эти хаймерсы в считанном количестве, которые, в принципе, наверное, не решат никакой стратегической задачи, но могут просто быть потеряны на поле боя. Вот какой смысл вот так тратить
вооружение, вместо того, чтобы поставлять это комплексно в необходимом масштабе, чтобы можно было эффективно использовать и сберечь это оружие? Что ж, давайте так. Вот знаете, однажды Роман Скрипин такому деятелю, как Олег Царев, задал вопрос, когда началась Первая мировая война. Ой, прошу прощения, Вторая мировая война. Да, говорил. Но он не знал Так ответа вот, на этот вопрос. Он не знал ответа, но по сути, если бы я, например, был гражданином не Украины, а гражданином Чехии, то я бы даже не назвал 1 сентября 1939 года. Вот в чем дело. Для чехов война началась так, намного раньше. Проблематика именно в этом и заключается. Проблематика вот этой бюрократии, которая имеет какой-то геополитический такой вакуум, охватывающий многие страны. Если мы говорим о поставках реактивных систем залпового огня, это М270 МЛРС и М142 Хаймарс, которые нам поставляют США и Великобритания в первую очередь, а поставит ли Германия, это еще большой вопрос, там, в принципе, с учетом ее политики по поставкам наступательного вооружения, то, в принципе, это вооружение, ну, в руки, скажем так, как трофей наших врагов не попадет. У нее достаточно серьезная дальность поражения целей. Вот относительно М777 гаубицы, это серьезный вопрос, поскольку буфер безопасности для этих гаубиц это до 10 километров от линии фронта. Максимальная дальность поражения это фактически с боеприпасом активно-реактивным это 40 километров, это Excalibur боеприпас. Боеприпасы нам поставляют Excalibur Канада, сами гаубицы Соединенные Штаты. Мы имеем превосходство от линии фронта в глубину позиций противника на 30 километров. А в случае М270 и М142 с учетом вот таких вот расстановок, это уже речь идет о 50-60 километрах, возможно, даже больше. Как минимум, данные комплексы, они необходимы для того, чтобы подготовить необходимое количество экипажей, именно профессиональных. Я всегда делал акцент на том, что любое вооружение, которое для нашей армии является новым, оно требует определенного периода освоения. Например, если мы говорим про авиацию, я вообще не готов говорить про авиацию. F-16, F-15EX — нет. Поскольку это не просто года какой-то постоянной муштры в режиме учения и подготовки, это десятилетия. Если мы говорим про артиллерию, у нас просто замечательная школа именно артиллерии, ствольной артиллерии. И мы осваиваем М777 буквально за неделю. Наши специалисты, они просто прекрасны в этом деле. Главное, чтобы их поставляли нам в необходимом количестве, что сами гаубицы, что боеприпасы, особенно высокоточные дальнобойные Excalibur, в необходимом, опять-таки, количестве. Если мы говорим о реактивных системах залпового огня, то с учетом их высокотехничности и высокотехнологичности, обусловленной высокой степенью, ну, фактически, скажем так, искусственного интеллекта, по количеству оборудования именно электронной составляющей, то их освоение тоже достаточно быстрое. Это буквально максимум 2 недели. Важно это количество, которое будет нам поставляться. И это количество сейчас именно препятствуется бюрократии, ни больше, ни меньше. А вот для того, чтобы это было эффективно, о каких единицах идет речь, о каком количестве вооружения тяжелого? Если мы говорим о реактивных системах залпового огня, лично, на мой взгляд, это не менее 20 батарей. Ну, грубо говоря, 20 на 4, 80 единиц. 80 пусковых. А вот только что буквально пришла новость. Польша поставит Украине 50 гаубиц «Краб» на сумму $700 миллионов, заявил премьер-министр страны Матеуш Моровецкий.
Вам известно что-то про эти гаубицы? Что это за машины такие? Безусловно, конечно. Это очень хорошие самоходные артиллерийские установки 155-го калибра, которые отличаются, опять-таки, высокоточностью. Это является симбиоз между шасси и башней именно стран НАТО, в том числе в данном случае используется южнокорейская основа К-9. Чем отличительна эта гаубица, вот лично для меня? После 2014 года я уделял немало внимания именно взаимодействию Украины и Польши. И конкретно данные самоходные артиллерийские установки, они в перспективе нашего сотрудничества военно-промышленных комплексов Польши и Украины должны были устанавливаться как бы башни на наши шасси танков «Оплот». Это была перспектива, это был очень интересный проект. Точно так же, как был очень интересный проект реализации наших БТР-4 и непосредственно польских минометных систем 120 мм. Но, к сожалению, время не дало возможности реализовать эти проекты. Возможно, это будет как-то в будущем уже более плотное сотрудничество. Но на сегодняшний день непосредственно данные САУ, они нам очень необходимы. Они даже лучше, чем М109, которые, при всем уважении, но поставляются Украине нашими международными партнерами. Это высокоточное дальнобойное оружие, способное использовать натовского образца боеприпасы, которые наносят урон позициям противника на глубину до 30-40 километров. Фактически они нам действительно очень и очень даже нужны. Они намного лучше образцов старого советского вооружения, как самоходных артиллерийских установок 122 мм, аналогично, так и 152 мм калибра. А вот это вот российская МСТА, правильно я понимаю? Это же из новых их самоходных установок или нет? Да, МСТА-С — это именно самоходная версия 152-миллиметровой самоходной артиллерийской установки МСТА-Б, которая была изначально буксируемой. То есть необходим был автомобиль, грузовой автомобиль, который ее бы буксировал. Данные самоходные артиллерийские установки находятся в пользовании как оккупационных подразделений Российской Федерации, как МСТА-Б, так и МСТА-С, в том числе и, конечно же, они находятся на вооружении и Украины. Особенно с учетом того, что наши вооруженные силы Украины, они достаточно значительное количество именно МСТА-С самоходных затрофеили в период фактически первых 1,5 месяцев особо ожесточенных боев, особенно на плацдарме Черниговской, Киевской и Сумской области. Но в целом этого количества нам не хватает, чтобы создать какой-то перевес. Я хотел спросить про характеристики. Вот если сравнить этот польский краб с этой российской МСТА. Характеристики на самом деле они несравнимы. Они несравнимы хотя бы по той причине, что фактически все вооружение, которое на сегодняшний день находится в составе Российской Федерации, оно в той или иной степени является модернизированным советским оружием. То есть в той или иной степени улучшенные советские характеристики в той эпохе до развала СССР. Если мы говорим про артиллерию, то в данном случае мы можем говорить о таких расстояниях точного поражения цели 20-30 километров, и то исключительно в том случае, когда используются очень дорогие боеприпасы, условно высокоточные, как Краснополь. А если же не используется этот боеприпас, то это, конечно же, значительно меньше как дальность, так и точность поражения цели. А если оценивать состояние российского вооружения с начала широкомасштабного вторжения и на сегодняшний день, оно как-то изменилось, качественно улучшилось, ухудшилось? С чем сейчас Россия против нас воюет? Скажем так, оно катастрофически ухудшилось. За 3 месяца мы уже можем видеть в районе Мелитополя эшелоны с танками Т-62,
которые не выпускаются с 1975 года. А в 2011 году, согласно распоряжениям правительства Российской Федерации, они должны были начать утилизацию. Мы их видим в Мелитополе, мы их сейчас видим в Херсонской области. Их перебрасывают для того, чтобы воспрепятствовать контрнаступлению вооруженных сил Украины. Мы сейчас видим гаубицы Д-20, которые в свое время пришли на замену старых советских гаубиц МЛ-20, которые использовались в ходе Второй мировой войны. Это конец 40-х, начало 50-х годов. Мы сейчас видим танки ПТ-76, это легкий танк, который использовался опять-таки в 50-х годах. На сегодняшний день можно констатировать то, что Российская Федерация, она исчерпала вот этот вот свой парадный резерв, потенциал, который у нее был, и она все больше и больше расконсервирует, в первую очередь, именно старую советскую технику. В том числе, кстати, не только технику, но и вооружение. Это идет речь и о боеприпасах, в частности, ракетах. Мы уже видим, как они достаточно часто используют очень старые советские ракеты Х-22 и Х-25. Но этих консерв у них, по-моему, слишком много, да? Их тысячи. Да, к сожалению, да. Если мы говорим о таких ракетах, как Х-22, это около 1000 им досталось по наследству от Советского Союза. Если мы говорим о ракетах Х-25, это примерно около 20 тысяч единиц. Увы, да. Но главное это то, что не все из этих боеприпасов, они пригодны к использованию, поскольку все-таки срок годности, он играет свою роль. Особенно с учетом того, что еще даже в эпоху Советского Союза такие ракеты, как Х-22 или Х-25, они были довольно-таки ненадежными. Особенно Х-22, у которых топливная система отказывала буквально в полете. Но это был вообще просто кошмар на самом деле. Остается буквально 2 минуты у нас перед тем, как начнется Заман. Вот хочется узнать про Германию. Нам сначала обещают танки, потом говорят, нет, танки не должны быть, потому что, не дай бог, попадут в Россию. Немецкие танки в России – это ужас. Потом Стефанчук, спикер, ездил, что-то пошли новости о том, что нам чуть не подводную лодку пообещали. Теперь немцы нам говорят, будем давать ПВО «Айрис», но дадим, но его нет. Вот буквально за 2 минуты, что все-таки, чем нам Германия помогла все-таки? Бронежилетами, касками и противотанковыми гранатометами, не больше. Я скажу даже так. Если мы говорим про Германию, то давайте не будем говорить про наступательного типа вооружения. Потому что, на мой взгляд, Германия — это именно та страна, которая предоставит именно то вооружение, которое нам нужно прямо здесь и сейчас. Это в году 2027, не раньше. А зачем тогда обещать? Не очень понятно. Вы знаете, я сам задаюсь этим вопросом, поскольку Германия обещала современные танки «Леопард 2А6, 2А7» для Польши взамен Т-72М1, которые они сотнями единиц отправили сейчас в Украину. Польша сейчас эти танки не получат. Они получат танки «Леопард 2А6 и 2А5. Греция была готова отправить в Украину БМП-1А1 в количестве 100 единиц, но только после того, как Германия им отправит соответствующие бронемашины Мардер, прошу прощения. Но Германия им не будет их отправлять. И Греция сейчас находится в тупике. Либо она лишается своего боевого потенциала ради Украины, либо она ждет, когда Германия это предоставит. Германия ненадежный партнер, Германия ненадежный союзник. Спасибо вам большое, Александр, что были с нами на связи. Благодарю вас. Александр Коваленко, военный обозреватель, был с нами на связи. Я предлагаю вам подписываться на наш YouTube-канал, ставить лайки и делиться нашей трансляцией с друзьями и знакомыми. Не переключайтесь, потому что прямо сейчас информационная служба новостей «Заман» в эфире.